Уголовное производство открыто еще 8 декабря 2015 года. По данному уголовному производству проведен ряд следственных действий. Установлены участники дорожного транспортного происшествия. Установлены и допрошены в качестве свидетелей, очевидцы данного дорожного транспортного происшествия. С данными лицами, указанными выше лицами проведены следственные эксперименты по воспроизведению обстановки событий данного происшествия. Проведена судебно-медицинская экспертиза потерпевшей Шмыга Софии Палуной, в ходе которой установлено, что она получила тяжкие телесные повреждения, что влияет на квалификацию данного преступления. Проведена судебно-автотехническая экспертиза. Однако э до сих пор э процессуальное решение не принято. И в связи с этим, согласно уголовному процессуального кодекса контроль за процессуальными действиями, процессуальными решениями следователя – осуществляет прокуратура. И я вынужден буду обращаться в органы прокуратуры с тем, чтобы органы следствия, в данном случае следственное отделение Кривородского отдела полиции, приняли Соответствующее, соответствующее процессуальное решение, и дело было направлено в суд. ДТП с участием депутата Гурсовета Силы Людей Юрия Морозова показал, что на самом деле человек. Он пытался уйти от ответственности, хотел подкупить женщину, которая сделана инвалидом. Зная, что лечение женщины будет стоить очень дорого, он все-таки бросил 1200 гривен всего лишь и потребовал расписку о том, что к нему нет претензий, он еще не виноват. Хотя то, как он подрезал маршрутку, видело видели очень много людей. Теперь его делом возняла прокуратура. Если бы Юлия Морозов был предыдущим человеком, он бы оплатил женщине лечение полностью, дал бы моральную компенсацию, пообщался бы с врачами, узнал бы, что ей требуется для лечения, для реабилитации, при том, что женщина теперь уже не будет ходить. Юлия Морозов не интересуется абсолютно ничем у этой женщины. Как депутат Ворсита, который себя пытался позиционировать, как человек, который борется за права криворожан, он просто обязан был ей помочь этой женщине. Но он этого не сделал.